Дорогие ветераны, дорогие ветераны, уважаемые земляки, хочу присоединиться ко всем словам, которые сегодня были сказаны низкий вам поклон за то, что у нас сегодня есть возможность так жить и праздновать самый великий, наверное, праздник, который есть. Это день Великой Победы в Великой Отечественной войне. Говорят, у кого нету памяти, у того нету будущего. У нас большое будущее, потому что у нас очень большая память. И третий тост особенно я хотел бы подчеркнуть за женщин, которые вдохновили на победу, и на подвиг.